Обсудить проблемы управления экономическим потенциалом регионов в ЗНУ съехались ученые и студенты из разных уголков Украины. На ежегодной экономической конференции побывала и наша съемочная группа. Научно-практическая конференция «Проблемы управления экономическим потенциалом регионов» проходит в ЗНУ уже не первый год. В этом году участие в ней приняли более 200 участников, которые обсудили потенциал региона и управление его развитием, влияние внешнеэкономических связей на развитие региона и другое. Экономический потенциал Украины зависит от экономического потенциала регионов. И насколько эффективным будет управление этим экономическим потенциалом регионов, в, в общем-то, зависит от благополучия всей нашей страны. Организаторы отмечают важность участия в таких конференциях студентов, которые уже с университетских времен берут активное участие в научных работах, направленных на развитие региона. Наши студенты ⁇ это совершенно новые люди, новой формации, которые видят проблемы уже другими глазами. И поэтому они высвечивают эти проблемы уже непосредственно при обучении. У нас есть э, при кафедре э, научная проблемная группа, где мы, э, ну, я со своими студентами, опубликуем результаты исследований наших э, в сфере логистики. Это ну, управление поставками, управление э, ресурсами, передвижение ресурсов, э, материальных и других потоков. И э, вопросы менеджмента. Помимо научного, конференция имеет еще и практический статус. Наши практически, абсолютно практические э, выводы, которые будут, к которым придут участники во время пленарных заседаний преимущественно, потому что, конечно, основная работа будет проводиться в пленарных заседаниях и будет представлена и на уровне региона, и мы передаем это тоже и в министерство для рассмотрения и применения. На конференции обсуждались различные темы и варианты развития региона, но участники сошлись на одном – регионы страна развиваются к лучшему. Все будет к лучшему, я вас уверяю.